Namine. Namaste Sarasati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschacha De Satarine Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavanda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So on this auspicious day of the appearance day of Lord Nrisingadev, we'll attempt to speak something of the glories of the appearance of Lord Nrisingha. В этот благоприятный день явления Господа Нарисимхи мы предпримем попытку прославить Господа Нарисимхадева. Шрила Прабхупада introduced the worship of Lord Nrisingadev to the devotees when Шрила Прабхупада's health was not good. The devotees approached Prabhupada and asked him what could they do to help Prabhupada. Шрила Прабхупада ввел это правило поклонения Господу Нарисимхадеву, когда у него были проблемы, возникли проблемы со здоровьем. Преданные подошли и спросили у Шрилы Прабхупады, что мы можем сделать для вас. So at that time Шрила Прабхупада told them they could put a picture of Lord Nrisingadev on the altar, and he said, after you perform arti, after you do the morning and evening arti, said at that time you can sing the Nrisingha Stotra from the Das Avatar Stotra. И Шрила Прабхупада сказал, вы можете поместить изображение Господа Нрисимхадева на алтарь, и после того, как вы проведете арати утреннее и вечернее, вы можете воспевать стотру из... What the scripture is the title? Das Avatar Stotra. Das Avatar Stotra. Das Avatar Stotra comes from the Gita Govinda, which is written by Srila Jayadeva Goswami. Шрила Джаядева Госвами написана Гита Говинда, в которой как раз таки находится этот стих. And it's actually the very first thing which is there in the Gita Govinda. He begins by offering his respects to the different avatars of Lord Vishnu. Это как раз таки то, с чего начинается Гита Говинда. Там приводятся стихи, которые посвящены прославлению различных аватар Господа. So Srila Prabhupada explained to the devotees that you sing this prayer to Lord Nrisingadev after the arti every day, and this will be it's a prayer for the protection of the devotees and also for the protection of our movement. Шрила Прабхупада объяснил, вы воспеваете эту молитву каждый раз после арати, и именно эта молитва будет защищать как преданных, так и движение. So Lord Nrisingadev is also known as Vigna Vinasha Narasimha. Vigna means obstacles, and Vinasha means to destroy. Господа Нарисимхадева также называют Вигна Винаша. Вигна обозначает препятствие, Винаша обозначает устранять. We see among the Hindus, they generally like to worship Lord Ganesh. And they say God, Lord Ganesh destroys the obstacles on the path of devotion. В целом, среди населения хинду мы видим такую тенденцию, что им больше нравится поклоняться Господу Ганеше. Они считают, что именно он устраняет все препятствия. Just recently, I was talking to one man. He was arguing to me that we should worship Lord Ganesh, because it's the custom before you go into the temple, or when you enter the temple, first thing you should do is worship Lord Ganesh and then go and worship the deities. He said, and so he was asking, why don't we do this in ISKCON?
Недавно я спорил с одним человеком, он спорил со мной, говорил, что нам необходимо поклоняться Ганеше, поскольку это установленная традиция. Перед тем, как ты заходишь в храм, нужно поклониться Ганеше, а затем уже идти и совершать поклонение божествам. И он спросил, почему мы не делаем это в Искон? And he also told me, he quoted the Ramcharitmanas by Tosidas. He said he begins the Ramcharitmanas by offering his respects to Lord Ganesh. And he said we should also do this. И затем он процитировал из произведения Рамчаратманас, написанный Тулсидасом, где как раз таки об этом говорится. So I wanted to explain to him that actually Tulsidas is not the actual original commentator on the pastimes of Lord Ramachandra. The original commentator on the pastimes of Lord Rama, the authorized commentator, is Valmiki. Затем я ему объяснил, что Тулсидас на самом деле не является изначальным комментатором лил Господа Рамачандры. Таковым уполномоченным комментатором лил Господа Рамачандры является Вальмики. And if you study the Valmiki Ramayana, you'll see that he begins each chapter of his Ramayana by stating a word from the Gayatri Mantra. So at the end of the Ramayana, if you take the one word from each of the beginning of each of the chapters, it makes up the Brahma Gayatri Mantra. Если вы изучите Рамаяну, вы увидите, что каждая глава там начинается со слов из Гаятри. И в конце, если вы сложите все слова, с которых начинается каждая глава, то вы получите Гаятри мантру. Гаятри мантра is a meditation on the Supreme Personality of Godhead. Гаятри мантра — это медитация на Верховную Личность Бога. So I said that we don't worship Lord Ganesh. Srila Prabhupada didn't introduce this to us. Because he didn't want to introduce demigod worship into ISKCON. И я объяснил ему, что мы не поклоняемся Ганеше, потому что мы не получили такого наставления от Шрилы Прабхупады. Шрила Прабхупада не хотел, чтобы мы поклонялись полубогам. Шрила Прабхупада saw that in the Hindu culture there's so much impersonalism. He says Шрила Прабхупада видел, что в культуре хинду присутствует очень много имперсонализма. And he gave the example, he said, just like some pottery or some what we would call china porcelain product, if you scratch the glaze on the surface, then you see below it is just clay. You know, on the outside they have glaze, but beneath the surface is some, beneath that surface of glaze, the shiny thing on the outside is simply clay. И Шрила Прабхупада приводит такой пример горшочника. Если вы посмотрите на продукцию горшочников, вы возьмете вот эту сверкающую чашку, например, или горшок, и соскребете то, что находится на поверхности, то внизу под этой сверкающей сверкающей поверхностью всего-то находится глина. In the same way, he said, when you look at Hinduism, they may appear to be very devoted, but when you scratch the surface a little, you look closely and go into it, you'll see so much Mayavadi, impersonalism. Аналогичным образом, если вы посмотрите на индуизм, то внешне может показаться, что они очень преданы. Но если вам стоит лишь соскрести немножко верхний слой, вы увидите там очень много Mayavadi, имперсонализма. Srila Prabhupada wanted to avoid that in introducing Krishna consciousness to the Western world. Srila Prabhupada хотел максимально избегать этого, представляя сознание Кришны западному миру. So we worship Lord Nrisingadev to destroy the obstacles on the path of devotion. Поэтому мы поклоняемся Господу Нарисимхадеве, который устраняет препятствия на пути преданного служения. Actually, in the Brahma Samhita, it's also described that Lord Ganesh gets his power from holding the lotus feet of Govinda on his two chumalai, the tusks which come from
Ganesh. В Брахма-самхите также описывается, что Господь Ганеш поклоняется лотосным стопам Говинды. Tumulai, the husks, the tusks of what? The tumulai, the tusks. That's the word for tumulai, the tusks. The holds yeah. Lord Govinda, the Lord Ganesh holds the lotus feet of Govinda on his two tusks. Господь Ганеш несет лотосные стопы Господа Говинды на своих бивнях, да? And in this way, Lord Ganesh gets the power to destroy obstacles. И таким образом Господь Ганеш обретает способность и могущество устранять препятствия. So we don't need to worship Lord Ganesh. We simply offer, we take shelter of Lord Nrisimhadev, and he destroys all the obstacles on the path of devotion. Поэтому мы не поклоняемся Господу Ганеше, мы поклоняемся, мы принимаем прибежище у Господа Нрисимхадева, который устраняет препятствия на нашем пути преданного служения Господу. Devotees, we should be familiar with these terms. Vigna Vinasha Narasimha, Lord Nrisimhadev, who destroys the obstacles on the path of devotion. Преданные, нам необходимо знать эти термины. Вигна Винаша Нарисимха, тот, кто устраняет препятствия на пути преданного служения. In the fifth canto of Srimad Bhagavatam, we find prayers offered by the residents of Jambudvip. В пятой главе Шримад Бхагаватам мы находим стихи, посвященные молитвам жителей Джамбудвипы. And Jambudvip is divided into 9 sections, and in each section the different devotees there are worshipping a different form of the Lord. Джамбудвипа поделена на 9 районов, в каждой из которых находятся жители, которые поклоняются определенному воплощению Господа. In Ilavritavash, Prahlad Maharaj resides there with all the devotees, and they're worshipping Lord Nrisimhadev. В Илаврите находится, проживает Прахлад Махарадж, который со всеми остальными преданными поклоняется Господу Нрисимхадеве. And they worship Lord Nrisimhadev with a very beautiful prayer, which goes that I offer my respectful obeisances unto the Supreme Personality of Godhead, Lord Nrisimhadev, who is the source of all power. И он возносит там прекрасную молитву Господу Нрисимхадеве, где говорится о том, что я предлагаю свои почтительные поклоны Верховной Личности Бога, Господу Нрисимхадеве, который является источником всего могущества. О, my Lord Nrisimhadev, who possesses nails and teeth like thunderbolts, kindly vanquish our demonic-like desires for fruitive activities. О, мой Господь, о Нрисимхадев, тот, кто обладает ногтями и когтями и зубами, пожалуйста, устрани мое демоническое желание кармической деятельности. Please appear in our hearts and drive away our ignorance so that we might become fearless in our struggle for existence in this material world. Пожалуйста, приди в мое сердце и устрани там все, высуши там все невежество и наполни меня бесстрашием на этом пути. So this is a very meaningful prayer, and we should look at it a little closely. Let's see, Lord Nrisimhadev and the residents of Ilavritavash are asking to destroy this demonic tendency towards fruitive activities. Этот стих полон огромного значения. Нам необходимо его изучить более тщательно. Смотрите, жители Илавриты и Прахлад Махарадж молят Господа Нрисимхадева о том, чтобы он устранил демонические тенденции в нашем сердце. We see after Lord Nrisimhadev had killed Hiranyakashipu, then he asked Prahlad Maharaj to take some benediction. Well, rather, after he had killed Hiranyakashipu, then first Prahlad came to offer prayers, and Lord Nrisimhadev, being very pleased with the prayers of Prahlad, asked Prahlad to take some benediction.
После того, как Господь Нарисимхадев уничтожил Хираня Кашипу, Прохлад Махарадж подошел к нему и вознес ему свои молитвы. И Господь Нарисимхадев был настолько доволен этими молитвами, что он спросил у Прохлад Махараджа, что ты хочешь в качестве благословения. However, Prahlad Maharaj replied to Lord Nrisimhadev that I am not a merchant, I'm not like a businessman who will give the goods and expect payment. I didn't serve you to get something in return. Но Прохлад Махарадж ответил: "Я не торговец, я не бизнесмен, я не делаю что-то в надежде получить что-то обратно." So this mentality of approaching God to get something, this is materialistic religion. Вот этот сам менталитет обращаться к Господу в ожидании получить что-то материальное — это материалистичный подход. We see this mood is present all over the world in all different kinds of religious traditions. И мы видим подобное умонастроение повсеместно во многих религиях. We could say, well, at least people have some faith and they approach God to fulfill their material desires. Мы можем, конечно же, сказать, но хотя бы у них есть какая-то вера, и они обращаются со своими материалистичными желаниями к Господу же. However, we should understand this is not the mood of Prahlad Maharaj, because Prahlad Maharaj is a very pure devotee. Но нам необходимо также понимать, что это не то умонастроение, в котором обращается Прахлад Махарадж. Прахлад Махарадж — это чистый преданный. Prahlad Maharaj is a Prima Bhakta, he's on the highest level of devotion. Прахлад Махарадж, это Према Бхакта, он находится на высочайшей ступени преданного служения. We see the vision of the Prima Bhakta when Hiranyakashipu asks Prahlad Maharaj, where is this God of yours who you're worshipping and who you're always talking about? Where is he? Мы видим вот это умонастроение и видение чистых преданных, когда Хираньякашипу обратился к своему сыну Прохладе и сказал: «Да где твой Господь? Где он?» And Prahlad Maharaj said to his father, «He's everywhere, father». Прохлад Махарадж ответил: «Он везде, отец». So this is the vision of the Uttama Adhikari. They see God everywhere, in everything. Таково видение Уттама. Уттама Адхикари, они видят Господа везде, во всем. In South India, in Udupi, which is the place of Madhva Acharya, there's a deity of Udupi Krishna there. В Южной Индии, в Удупи, месте явления Мадхва Ачарьи, есть божества. What is the name of the deities? Udupi Krishna. Udupi Krishna. It's Krishna in the form of a cowherd boy. Это Кришна в форме пастушка. So there's a very famous pastime took place. There was one man whose his name was Kanaka, and he was a very poor man, and his job maintaining himself was a shepherd. In other words, he was taking care of some sheep. С этим связана знаменитая лила. Был один мужчина, которого звали Канака. Он был настолько беден, его единственное занятие, которым он добывал себе на пропитание, это он был пастухом, он пас овец. So the man was very, actually, although he was very poor and taking care of sheep, he was very spiritually enlightened, and he had taken shelter of a guru. Несмотря на то, что он был простым пастухом и следил лишь за овцами, он был духовно очень развит, возвышен, и он принял прибежище у своего гуру. So the guru had many disciples, and the other disciples, they looked down on this one man because they thought he's a shepherd. That's so low class. He must be so uneducated, so ignorant. He has such bad situation. У этого гуру было множество учеников, которые смотрели на этого пастуха свысока, поскольку считали, ну, он всего лишь пастух низкого класса, невежественный и так далее.
So the guru felt very bad that his disciples couldn't understand the exalted position of this one devotee. И гуру был, у гуру было в связи с этим очень плохое ощущение, поскольку он понимал, что его ученики не понимают возвышенного положения этого ученика. So he thought, how to let my disciples understand the position of this one devotee. So what he did, he gave each of his disciples, he gave each one of them a banana. И он подумал, как же дать понять своим ученикам, насколько возвышен этот преданный. И он дал каждому ученику по банану. The one man who's Kanak, the shepherd, Kanaka, he also got one banana. And the guru told them all, he said, now, I want you to go somewhere where nobody can see you and eat your banana. И он сказал, в том числе и Канаке, который тоже получил банан, отправляйтесь, найдите место, где никто вас не увидит, уединенное место, и съешьте ваш банан. So the next day they came back, and the guru said, well, did you eat your banana? And all the disciples, they said, yes, I've eaten my banana. But the one man who was the shepherd, he said, no, I've still got my banana. На следующий день они возвращаются, и гуру их спрашивает, ну что, вы съели свои бананы? Все ответили, да, за исключением этого пастуха. Он сказал, нет, он банан до сих пор со мной. So guru asked him, why didn't you eat your banana? И гуру задал ему вопрос, почему ты не съел свой банан? So that he replied, he said, because you told me we should eat it where nobody can see us. But he said, wherever I went, I saw the Lord could see me. И пастух ответил, вы сказали, что мне нужно отправиться в уединенное место, там, где никто меня бы не увидел, но куда бы я ни пошел, куда бы я ни отправился, везде Господь, Он видит меня. So that's the vision of the topmost devotee, the Uttama Adhikari. They see the Lord everywhere, in everything, in everyone. Таково видение Уттама Адхикари, которые видят Господа во всем, во всех, везде. And we saw Srila Prabhupada, when he went to America, he would say, I'm not in America, I'm in Vrindavan. И на примере Шрилы Прабхупады мы видим, когда он отправился в Америку, он не находился в Америке, он везде видел Вриндаван. He said, I'm always thinking of Krishna, Krishna's always in Vrindavan. Я всегда думаю о Кришне, говорил он, а Кришна всегда пребывает, вечно пребывает во Вриндаване. So Prahlad Maharaj is always absorbed in consciousness of the Supreme Lord. Прохлад Махарадж, его все сознание вечно поглощено в мысли о Верховном Господе. Prahlad is actually Vishnu Bhakta, but the Lord appears in the form of Lord Nrisingadev in order to meet the different boons given by Lord Brahma. Прохлад на самом деле является Вишну Бхактой, но Господь Нарасимхадев является для того, чтобы дать ему благословение. First of all, it wasn't Prahlad who asked Lord Nrisingadev to appear. It was Hiranyakashipu who was asking, where is this God? Where is he? Во-первых, это был не Прохлад, который попросил явиться Господу Нарисимхадеве. Это был Хиранякашипу, который задал вопрос, где твой Господь? And then he's asking Prahlad, is he in this pillar? And Prahlad said, yes, he's everywhere, Father. И Хиранякашипу задал вопрос, что он и в этой колонии? И Прохлад Махарадж ответил, да, отец. So of course Hiranyakashipu then smashes the pillar and Lord Nrisingadev appears. And there's a fight between Hiranyakashipu and Lord Nrisinga. И после этого Хиранякашипу наносит удар в эту колонну. Колонна рассыпалась, оттуда появляется Господь Нарисимхадев, и между ними завязывается битва. Hiranyakashipu is the king of the demons, and these demons are not unintelligent. They have some philosophy. For example, they know about the soul. Хиранякашипу — это царь демонов.
демонов, которых нельзя назвать лишенных разума. У них есть определенная философия, и философия эта основана на том, что они верят в существование души. After Hiranyaksha had been killed by Lord Varaha, at that time Hiranyakashipu had the task to pacify the minds of the family members of Hiranyaksha. После того, как Хираньякша был убит Варахой, у Хираньякашипу была задача умиротворить своих скорбящих родственников. Hiranyaksha had his wife and some children, and also his mother Diti was there. So Hiranyakashipu had to speak to them in such a manner to pacify them, because they were grieving the death of Hiranyaksha. Хираньякша имел супругу, детей, мать, Дити, поэтому Хираньякашипу нужно было успокоить их, потому что они скорбели по случаю его смерти. So in Srimad Bhagavatam we hear how Hiranyakashipu spoke. He told them that he said he told them the story about one king named Suyagna who had been killed in a battle by his enemies. So with the death of the king, all of his family members were surrounding him and grieving. Шримад Бхагаватам мы видим историю, когда Хиранья-Кашипу рассказывает историю о Суягне, который погиб в битве, и после его смерти все его родственники окружили его, и они скорбели. The king Suyagna, who died in the battle, had several wives, and the wives all came there to see the body of their husband, and they all lamented, and they didn't want the body to be taken, to be burned. После того, как царь Суягна погиб в ходе битвы, его жены, у него было несколько жен, окружили его тело, и они скорбели, они не хотели отдавать это тело в погребальный огонь. In the Vedic culture, after a person dies, the same day before the sun sets, the body should either be buried or burned. Согласно ведической культуре, человек умирает, и до заката солнца его нужно либо похоронить в землю, либо сжечь. If somebody passes away in the night, before the morning comes, they should be buried or burned. Если кто-то умирает ночью до наступления утра, то его тело необходимо также похоронить в землю либо сжечь. And in the Vedic culture, when the husband dies, the wife also wants to. In the past, in the previous ages, when the husband dies, the wife will die with him. She will enter the fire. И ведь согласно ведической культуре, в прежние века, если муж умирает, то жена следовала за ним в погребальный костер. So these ladies who were the wives of this Suyagna who had been killed in battle, they didn't want to die, and they didn't want their husband's body to be burned. Эти женщины, которые были женами Суягны, который погиб на битве, они не хотели умирать, поэтому они не хотели, чтобы тело их мужа забирали. So Hiranyakashipu told them, this is a story told by Hiranyakashipu to pacify his relatives. He told them that Lord Yamaraj came there in the form of a young boy and began to speak to the people. Хиранья-Кашипу рассказывает эту историю с желанием умиротворить своих родственников и говорит о том, что перед этими женами, женами Суягны, явился сам Господь Ямараджа в форме мальчика. And he told them the story about two Kalinga birds, one male, one female, and how this hunter came and put some food out and attracted the female bird to come and eat the food, and in this way the female bird became caught in the net of the hunter. И господин Марадж в форме мальчика рассказал этим женам историю о том, как один охотник, птицелов, выставил ловушки для птиц, заманив их едой. И две птицы, как супруг и супруга, и
самка вошла в эту клетку и была поймана таким образом. So the male bird saw his female companion bird caught in the net of the hunter, and he felt very bad, and he was thinking, what's the purpose of my life? How can I live without my mate, without my companion? And while he was lamenting in this way, the hunter fired an arrow and killed the male bird. И после того, как самец увидел, как его самка попала в такое положение, он стал скорбеть и вопрошал, какова же моя цель теперь в жизни, раз моя супруга поймана и так далее. И охотник, видя эту картину, он взял свой лук и убил самца. So Lord Yamaraj, who is in the form of a small boy, he said to the queens, in the same way, we should be careful that our own life is coming to an end. We have to make proper use of this life. И Господь Ямарадж, будучи этим мальчиком, он предупредил жен Суягны, сказав им о том, что вам необходимо проявить осторожность, ведь вы никогда не знаете, когда ваша жизнь подойдет к концу. Lord Yamaraj said to them that you don't really know. Lord Yamaraj is speaking to the wives of the king Suyagna. He said, you don't really know who is the king, that man you say is your husband. His body is here, but actually he's gone. He is the soul, and the soul is eternal. You haven't really understood who was your husband. И Господь Ямарадж в форме этого мальчика сказал женам Суягны, вы на самом деле не знаете, кто такой царь. Вот его тело, вот тело царя, но вы не знаете его по-настоящему, потому что он по-настоящему является душой, а душа уже вышла из этого тела, душа вечна, и вы не поняли этого. That man you say was your husband, he has gone now, and he's gone, he will take another birth. There's no point for you to remain here lamenting, because if you do, you will also be killed in the course of time. Этот мужчина, которого вы принимаете за своего мужа, его уже нет. Он примет какое-то очередное рождение. Поэтому нет смысла здесь стоять и скорбеть. Если вы будете продолжать скорбеть, то в должное время вы сами будете уничтожены, убиты. So in this way, Hiranyakashipu was explaining to the relatives. He told them, my dear brother Hiranyaksha, he died a hero's death, and certainly he will have a good destination now. Хираньякашипу продолжал проповедовать своей семье, говоря о том, что мой дорогой брат Хираньякша погиб смертью храбрых, он погиб геройской смертью, его ждет хорошее рождение. Hiranyaksha died in battle with Lord Varaha. Lord Varaha actually slapped him with his hoof, and that brought about the end of the life of Hiranyaksha. Хираньякша погиб во время битвы с Варахой, который просто ударил его своим копытцем, и таким образом он был убит. So Hiranyakashipu understood the principles of Vedic culture regarding Kshatriyas, and he said, my brother died a hero's death, we should rejoice. Хираньякашипу был знаком с ведическими принципами ведической культуры, он понимал, что его брат умер как кшатри, и он сказал, что наш Хираньякша умер как герой, и поэтому нам необходимо возрадоваться. There's no reason to lament. Нет причин для скорби. So Hiranyakashipu, although he's a demon, he understood that we're all spirit souls, and soul is eternal, and the body is not. Хотя Хиранья-Кашипу был демоном, он прекрасно понимал природу души, он понимал, что душа вечна, а тело временно. And he also understood the importance of association, and he was concerned that his son Prahlad should get the right association. И также он понимал важность общения, и поэтому он испытывал беспокойство по поводу своего сына, хотел, чтобы он получил правильное общение.
when Haranyakashipu put Prahlad into Gurukula, he wanted him to associate with the other sons of other demons and learn the principles of demoniac government. Когда Хираньякашипу отправил своего сына Прахлада в Гурукулу, где обучались другие сыновья демонов, он хотел, чтобы Прахлад Махарадж обучился там принципам демонического руководства, демонического правительства. Politics and diplomacy are the key to demoniac government. Политика и дипломатия являются ключевыми аспектами демонического руководства. Dealing with one's enemy. One should learn different methods how to subdue the enemy. Там обучали тому различным методам, как обращаться с врагами. One may offer some bribe as an incentive to the enemy to cooperate. Можно предложить взятку в качестве, ну, можно предложить взятку для того, чтобы сотрудничать со своими врагами. One may give a big position, some power to the enemy. To get them to work together more. Можно предложить своему врагу хорошее положение, наделить его могуществом. Or one may have the enemy arrested and put in prison, or the enemy may even be killed. Или можно обратиться со своими врагами по-другому. Можно их просто арестовать, поместить в темницу или просто уничтожить. So this is the art of demonic government, dealing with the enemies, subduing the enemies. Таково искусство демонического руководства, управления, искусство, которое учит тому, как подчинить врагов. Even today, even we see sometimes some politicians, if somebody is their enemy, they will have the enemy fed to hungry dogs. Иногда мы сегодня видим один client stand today the politicians fed to hungry dogs. Yes, some politicians, if they feel threatened by an enemy, they will have that enemy arrested and feed him to hungry dogs. Сегодня мы видим примеры таких политиков, если они встречаются с угрозой со стороны каких-то врагов, то они готовы их посадить в темницу и скормить псам. So we see this mode described to us in Bhagavad Gita, 16th chapter, Divine and Demoniac Nature. Мы видим это настроение описано на страницах Бхагавад Гиты в 16 главе, где описываются божественные и демонические натуры. Lord Krishna describes in some detail how the mood of the demonic person, how they think, whoever is my enemy, I will have him killed. Господь Кришна объясняет детально, в чем заключается суть демонического настроения. Такой человек считает, что тот, кто мой враг, достоин смерти. So Haranyakashipu was thinking that Vishnu is my enemy. Хираньякашипу считал, Вишну — это мой враг. And he had sent all of his demon friends to disturb the activities of all the Brahmins and all the sages, and to stop all the sacrifices being made to Lord Vishnu. И он побуждал своих демонических друзей, чтобы те нарушали все устои, все традиции, с тем, чтобы жилища, хижины святых людей были разрушены, чтобы прекратилось жертвоприношение и так далее. Of course, Prahlad, as a devotee, he was always preaching to his father, oh, don't make distinction between friend and enemy. See everyone equally. We're all spirit souls. See everyone in a nice way. Don't make distinction. Прахлад Махарадж, будучи преданным, всегда проповедовал своему отцу, говоря о том, что не проводи различий между другом и врагом. Мы все души, мы все вечные души. Не проводи таких различий. So after Prahlad had been studying in the Gurukul for some time, his father wanted to know, what have you been learning? Tell me what's the best thing you've learned from your teachers. Обучившись какое-то время в Гурукуле, Прахлад Махарадж подошел к Хираньякашипу. Хираньякашипу у него спросил, сын мой, расскажи, чему ты научился в Гурукуле? So Prahlad replies, Shravanam Kirtan Vishnu, Smaranam Padan Sevanam, Archanam Vandam Dashyam Sakyam Atmani Vedanam.
Prahlad Maharaj replies that I have learned that these nine processes for worshipping Lord Vishnu are the best of all. Это ответ Прохлады Махараджи, где он сказал, что девять процессов преданного служения Вишну — это то, чему я научился. But as soon as Hiranyakashipu hears the name Vishnu, he screams and he threw Prahlad on the ground and said, What is this, Vishnu? I put you in the Gurukul and you're coming telling me Vishnu? Хиранякашипу, как только услышал имя Вишну, он заорал, бросил Прохлад Махараджа на землю, на пол и закричал, что? Какой Вишну? Я тебя для этого отправил в Гурукулу. So, Hiranyakashipu immediately calls for the teachers. He blames the teachers. What have you been teaching my son? Хиранякашипу вызвал учителей и стал обвинять их. Вы чему учите моего сына? Maybe you have the experience yourself. You send your child to school, maybe a government school, and they come home and they start using bad words or doing very nasty, showing very nasty manners, and you will question, where did you learn this? And they will say, I learned at school. Может быть, вы по собственному опыту знаете, когда вы отправляете своего ребенка в школу, скажем, в государственную школу, и он возвращается оттуда и набрался каких-то словечек непонятных, какое-то поведение у него также подозрительное. Вы у него спрашиваете, ты где такого набрался? Он говорит, в школе. So maybe then you go to the school and see the teacher and complain to the teacher. Тогда вы отправляетесь в школу, чтобы встретиться с учителем и начинаете жаловаться ему. And the teacher said, well, I never taught this to your child. I didn't teach them this. They must have got it from the other children. И учитель говорит, возражает, я никогда подобному не учил вашего ребенка. Наверное, он набрался этого у других детей. So association is very, very important. And Hiranyakashipu also understood it. He thought, how could my son think about Vishnu and speak about Vishnu? Общение чрезвычайно важно. Хиранякашипу понимал этот аспект, поэтому он понимал, что это слово Вишну изошло именно из образования, из обучения. So Hiranyakashipu challenged the teachers, said, "Are you teaching my son about Vishnu?" And they said, "No, no, we never taught him this." Хиранякашипу задал им вопрос учителям: "Это вы обучаете моего сына Вишну?" Кто такой Вишну? Они возразили: нет, нет. So he had, as somebody must be coming in there, some person is coming in unknowing, and behind our backs he's teaching my child about Vishnu. Когда Хиранякашипу сказал, наверное, кто-то пробрался в школу и просто за спинами у вас обучает моего сына науке о Вишну. You must take very great care of my son, not to let him fall into bad association again and hear any more about Vishnu. И он сказал, вам необходимо следить за моим сыном более тщательно и следить за тем, чтобы он не попадал в какое-то плохое общение. So the teachers take Prahlad back to the Gurukula, and Prahlad's back in the Gurukul, and he's busy preaching to all the boys in the Gurukul. And he's preaching to them about the value of human life. Учителя забирают Прохлада обратно в школу, и что он делает там в школе? Он проповедует другим мальчикам, детям о ценности человеческой жизни. If you just get one soul convinced, then it can spread Krishna consciousness everywhere. Достаточно одной души, которая полностью уверовала для того, чтобы распространить сознание Кришны повсюду. We saw the example there in the Soviet Union, how Krishna consciousness spread through the Soviet Union, because there were some people very convinced. По примеру Советского Союза мы видим, как сознание Кришны распространилось там. Оно распространилось там благодаря нескольким убежденным, глубоко убежденным личностям. So Prahlad Maharaj was telling his friends, don't waste your time playing with these balls, kicking balls everywhere. The human life is
very valuable. We should use it to cultivate Krishna consciousness. Прохлад Махарадж учил своих друзей не тратьте свое время понапрасну, кидая, бросая и пиная мячик туда-сюда. Наша жизнь человеческая чрезвычайно ценна. Культивируйте сознание Кришны. And all the boys, they were interested. They were hearing Prahlad and they were convinced. And they also became like Prahlad. They also became devotees. Все мальчики, которые его слушали, стали очень заинтересованы сознанием Кришны. Он убедил их, и они стали подобны Прохладе, стали преданными. A devotee is like a touchstone. Just like the touchstone. Wherever it touches something, it changes it to gold. So wherever the devotee goes, they will make devotees. Преданный подобен философскому камню. К чему бы он ни прикоснулся, он превращает это в золото. И преданный аналогичным образом, куда бы он ни пошел, он всех превращает в преданных. Prabhupada always wanted to know, how many devotees have you made? How many new people have you got? Шрила Прабхупада всегда задавался вопросом, сколько преданных новых появилось, сколько вы привлекли новых людей? So Prahlad Maharaj, by his association, he got all the boys in the Gurukul. Although they were sons of demons, he was bringing them to Krishna consciousness. И Прохлад Махарадж, несмотря на то, что в Гурукуле его окружали мальчики, сыновья демонов, он всех их трансформировал, превратил в преданных. So the teachers went to Haranyakashipu and reported. They said, this son of yours is really a problem that we cannot stop him, we cannot control him. Behind our back, he's speaking about Krishna. И учителя отправились к Хираньякашипу и нажаловались, сказали, что это твой сын, мы не знаем, что с ним делать, он на самом деле большая проблема для нас, мы не можем его остановить буквально, он бесконтрольный, за нашей спиной он проповедует сознание Кришны. So Haranyakashipu was very angry when he heard this, and he had Prahlad come and he asked Prahlad, where did you get all this information, all of this knowledge about Vishnu or Krishna? Haranyakashipu был чрезвычайно разгневан. Он вызвал, позвал Прохлада и сказал, ты где этому всему научился? Откуда у тебя вся эта информация и знания о Вишну, о Кришне? So at that time, Prahlad replies very nicely famous words, Matirna Krishne Paratasvatova Vibhopipadeta Grehavratanam Adanta Govir Vishatam Tamijram Punas Punacharvita Charvananam. Prahlad Maharaj said that you don't get Krishna consciousness just by. So long as your senses are uncontrolled, you cannot get Krishna consciousness. И Прохлад Махарадж произносит известный прекрасный стих, где говорит о том, что если твои чувства не подконтрольны, то сознание Кришны тебе недоступно. If you've made a vow to stay in the family life, the grihavrat, if you've made a vow to stay in the home, then you'll remain chewing the chewed. Если ты принял такую клятву, если ты взял на себя клятву, что ты останешься в семье и будешь вечно пребывать и жить семейной жизнью, тогда твоя участь — это жевать пережеванное. Krishna consciousness cannot be aroused by your own endeavor or with the help of others, or the combination of both. You're not going to get Krishna consciousness that way. Сознание Кришны недоступно, если мы будем пытаться достичь его собственными усилиями или с помощью кого-то, или сочетая то и другое. And then he says, Nate vidu swarka gatimhi Vishnu durashaya greha. Like that, he said, the people don't know that the goal of life is to obtain the shelter of the lotus feet of Lord Vishnu. Как я до этого говорил, люди не знают, не понимают того, что целью жизни является обрести прибежище у лотосных стоп Господа Вишну. They take a leader who's like a blind man, and if you follow a blind man, you cannot expect to get any good destination.
Они принимают в качестве лидеров своей жизни слепцов. И если вы принимаете слепца в качестве лидера своей жизни, то вы не доберетесь до нужного пункта назначения. If you want to get Krishna consciousness, you have to take the dust from the feet of the devotee who is Niskinchana, who has given up all connections with the material world. Если вы хотите обрести сознание Кришны, то вам нужно принять, взять пыль с лотосных стоп того, кто является нишкинченой, с тем, кто покончил, кто разорвал связь со всеми материальными желаниями. So you have to take the dust from the feet of that Niskinchana person and smear it all over your body. This is how you get Krishna consciousness. Вам необходимо взять пыль с лотосных стоп того, кто является нишкинченой, и обмазать себя этой пылью. Нишкинчина, Prabhupada explains, he said, Нишкинчина doesn't mean that you have to leave the home. He said, you can remain at home, but you have to give up the attachment. Шрила Прабхупада объясняет смысл слова «нишкинчина». Это не тот, кто оставляет свой дом. Нет, вы можете остаться и жить в доме, но вы отбрасываете свои привязанности материальные. We see people like Gaurakishore Das Babaji, he was Niskinchana. But Ramananda Rai, he was also Niskinchana. And they were in a very different situation. Мы видим, по примеру, Гаур-Кишора Дас Бабаджи. Это человек, который является нишкинченой. И вместе с тем мы видим Рамананда Рая. Эти две личности имеют разное положение, но они оба нишкинчены. So sometimes people say, why didn't Prahlad Maharaj immediately say, I got Krishna consciousness from Narada Muni? Why does he have to talk about the dust of the feet of the nishkinchana devotee? Иногда преданные задаются вопросом, почему Прахлад Махарадж своему отцу сразу не сказал, что я получил эту информацию, эти знания от Нарады Муни, почему он здесь говорит о том, что необходимо взять пыль с лотосных стоп чистого преданного, нишкинчины. We have to understand that if Prahlad had said simply Narada Muni, then we would think, oh, I have to meet Narada Muni to get Krishna consciousness. But that's not true. The principle is you have to find the person who is Niskinchana. You have to find that person who's really detached from the material world. It's not necessarily only Narada Muni. Если бы Прахлад Махарадж сказал, что сразу сказал бы о Нарада Муни, тогда мы с вами подумали бы, что о, и мне тоже необходимо для того, чтобы стать сознающим Кришну, нужно встретить Нараду Муни. Но на самом деле принцип заключается в том, что нам нужно встретиться с личностью, которая является нишкинченой, который отрекся от материальных желаний. So Narada Muni is a detail, but the principle is to take the shelter of a pure devotee. То есть Нарада Муни является деталью, а суть, принцип, основа принципа – это принять прибежище у чистого преданного. So Hiranyakashipu, on hearing these words, of course, from his son, he is very angry, and he orders his son to be killed. And so they take him and try to kill him in so many ways. Hiranyakashipu, услышав об этом, пришел в огромную ярость и решил убить, уничтожить своего сына. Отдал такой приказ, и они предприняли множество попыток убить Прахлада. Now, if we were in these kind of situations, we'd be praying to Krishna, oh, help me, Krishna, protect me, save me. But Prahlad Maharaj, he's just simply remains the same. He's by nature, he's always remembering the Lord. Если бы мы с вами оказались в подобной ситуации, как Прахлад Махарадж, мы бы сразу же стали просить, умолять Бога, пожалуйста, Кришна, помоги, защити, спаси. Но Прахлад Махарадж оставался тем же самым. Он всегда по своей природе памятовал, помнил о Боге. People who are doing this materialistic religion, they will pray to God. They get a disease, they pray to God, oh, save me. Люди, которые заняты материалистичной, которые практикуют материалистичную религию или религию материалистичным образом, заболев, они молят Господа, Господь, спаси.
But the more advanced devotee, he won't pray to God to save him from the disease. Но более продвинутые преданные, они не будут так молить Господа, они не будут молить Господа: «О Господь, спаси меня от болезни». We see the example in Chaitanya Charitamrita. There was the leper Vasudev, whose body was eaten by worms. Мы видим пример в Чайтанье Чаритамрите, где Васудева страдал от от проказы, и его тело было съедено насекомыми. And if any of the worms who were eating the flesh of his body, if they happened to fall out, he would pick them up and put them back in his body. Те черви, которые выпадали у него из тела, поедая его мясо, он их помещал обратно. Lord Chaitanya came there and embraced the leper Vasudev, and when Lord Chaitanya embraced him, his whole body became transformed and became rejuvenated and became healthy again with no leprosy. И Господь Чайтанья подошел к нему и обнял его, и его тело, пораженное проказой, и в момент его тело было трансформировано, оно умолодилось и оздоровилось. So the Vasudev was worried. He said, "Oh, now I have a healthy body. I may want sense gratification. I may fall into material life." И Васудева Дата, обретя вот это новое здоровое тело, он стал переживать, думая о том, что: «О, теперь я наверняка захочу чувственных наслаждений, я наверняка погрязну в материальных желаниях». So Lord Chaitanya said, yes, so then you have to constantly chant Hare Krishna mantra, and you have to preach Krishna consciousness everywhere. И Господь Чайтанья сказал: ты прав, это возможно, поэтому тебе необходимо постоянно повторять, воспевать Хари Кришна мантру и проповедовать сознание Кришны. И если ты будешь этому следовать, ты никогда не упадешь в Майю. So Prahlad Maharaj, his life is being threatened, but he's not thinking that my life is being threatened. He's naturally God conscious. То есть Прохлад Махарадж, мы видим, что его жизни угрожает множество факторов, но он не думает, что его жизнь находится под угрозой. Он всегда находится в сознании Кришны. And Rakshasas came with spears to cut him and chop him, but they couldn't harm him. Their spears just became like rubber. И ракшасы подходили к нему с шипами и с различным оружием для того, чтобы убить его, но все их оружие превращалось в что-то мягкое. They threw him into the sea, and the sea washed him back ashore. Они бросали его в волны моря, и море выносило его этими же волнами на берег. They took him to the top of a mountain and threw him off the top of a mountain. But the ground became like foam. Они бросали его с вершины горы, но земля под этой горой превращалась в что-то мягкое, подобно пене. They put him in boiling oil, but the oil became cool. Они бросали его в кипящее масло, но масло остывало. So Hiranyakashipu was amazed. He could understand, this son of mine has some mystic power. Хираньякашипу был поражен, он думал: «А, этот мой сын, он явно обладает мистическими способностями». So he, finally, you know, he decides he's going to kill Prahlad himself. Наконец он решает убить, расправиться с Прохладом собственноручно. And at that time Lord Nrisimhadev appears, and there's a battle between Hiranyakashipu and Lord Nrisimhadev. И в этот момент является Господь Нарисимхадев, между ними завязывается битва. So Prahlad Maharaj, he didn't pray to Lord Nrisimhadev to come to save him, but you could say Hiranyakashipu wanted to see the Lord. He was challenging, is he here, is he in this pillar? And Lord Nrisimhadev came out, yes, just to confirm the words of his devotee, that he's everywhere.
Прохлад Махарадж, мы видим, не молил о появлении Господа Нарисимхадеве, он не молил его о спасении. Это Хираньякашипу хотел увидеть Господа, он бросил Господу вызов, стукнув по колонии, сказав, что и здесь есть. Он хотел подтверждения, и он увидел подтверждение, и Господь Нарисимхадев явился для того, чтобы подтвердить слова своего чистого преданного. So, after Lord Narsingadev kills Hiranyakashipu, Prahlad Maharaj is asked to take some benediction, but he doesn't want benedictions. После того, как Господь Нарисимхадев расправился с Хиранья-Кашипу, Прахлад Махарадж, он задал вопрос Прахлад Махарадж, каких благословений ты хочешь? Но Прахлад Махарадж не ждал никаких благословений. But he tells Lord Narsingadev, if you want to give me any benediction at all, bless me that in my heart there will be no desire for sense gratification, for material sense gratification. Но то затем Прахлад Махарадж сказал, если ты хочешь мне даровать какие-то благословения, пожалуйста, благослови меня, чтобы в моем сердце не было места желаний, чувственных, материальных наслаждений. But then Prahlad thought about his father, and he thought, my father was so sinful, and he's committed great offenses, fighting against Lord Narsingadev and trying to kill even Lord Narsingadev, that certainly he must go to hell. So he asked Lord Narsingadev, please don't send my father to hell. И затем Прахлад Махарадж вспомнил о своем отце и сказал, мой отец настолько греховен, он совершил столько оскорблений, даже пытался убить тебя, Господь Нарисимхадев. Наверняка он отправится в ад. Пожалуйста, не позволь ему уйти в ад. So Lord Narsingadev tells Prahlad Maharaj, oh, you don't have to worry that because you're such a wonderful devotee, not only your father, but for many generations, both in before and after, they will never see hell. Господь Нарисимхадев сказал, тебе не нужно переживать, ты настолько прекрасный преданный, что не только твой отец никогда не отправится в ад, но и твои предки, как впереди тебя, так и как в будущем, так и в прошлом, не отправятся в ад. And we saw Prahlad's grandson, Bali Maharaj. Bali Maharaj was a devotee. He surrendered everything to Lord Vamanadev, and he was because he was the relative of Prahlad Maharaj, there was no harm done to him. He was sent down to Sutapaloka, subterranean heavenly planet, but Lord Vamanadev said, I will come there and protect you. И мы видим, что у Прахлад Махараджа есть правнук Бали Махарадж, который также является преданным. Он отдал все буквально Вамана Деву. И благодаря этим родственным связям с Прахлад Махараджем, он не испытывал на себе никакого негативного влияния. Он отправился в Сутталоку, которая находится ниже земного уровня, но сам Вамана Дев последовал туда за своим преданным. And one of Bali Maharaj's sons was Banna, Banna Sura, who was a great devotee of Lord Shiva. And he'd been blessed with a thousand arms. И мы знаем, что у Бали Махараджа один из его сыновей, Банна Сура, великий преданный Господа Шивы, который был благословлен тем, что имел 1000 рук. So Anirudh, grandson of Lord Krishna, had an affair with Banasura's daughter, Usha, and there was it resulted in a big fight that Lord Krishna came there with the army from Dwarka and they fought against Banna. And Lord Krishna had to fight against Lord Shiva because Lord Shiva was fighting on the side of Banna. Мы знаем, что Анирудха, внук Кришны, у него была связь с Ушей, и в результате этого завязалась битва, и Кришне нужно было появиться самому для того, перед армией Баны, и он сражался затем, Кришна сражался затем с Шивой, поскольку Шива сражался на стороне Баны. So at that time Lord Krishna cut off all but four of the arms of Banasura, and
said that I'm not going to kill you because you're from in the family of Prahlad Maharaj, and I promised Prahlad Maharaj that all of his descendants will be safe, that I will never harm any of you. И Господь Кришна отрезал все руки Банасуры за исключением четырех рук, и он сказал: «Я не убью тебя, поскольку ты являешься родственником, потомком Прахлад Махараджа, а я обещал ему лично, что не нанесу вреда им». So Bana resides with Lord Shiva. He's one of the associates of Lord Shiva. Bana живет вместе с Шивой, он один из его спутников. That's by the grace of Prahlad Maharaj. И это возможно лишь по милости, и это было возможно лишь по милости Прахлад Махараджа. And Hiranyakashipu, because Hiranyakashipu was always thinking of his son, he was always thinking of Prahlad, so when he was killed by Lord Nrsingadev, he also got a very good destination in his next life. Хираньякашипу, поскольку всю свою жизнь он думал о своем сыне, о Прахладе, то когда он был убит Нрсимхадевой, он отправился в хорошее, благоприятное место. После этой смерти. Next life he became Ravanan, brother became Kumbhakarna, and in this way they fought against Lord Ramachandra. В следующей жизни он родился как Раван и сражался с Рамачандрой. So Prahlad Maharaj, by just simply by remembering him, one's mind is given so much wonderful benefit. То есть лишь памятуя о Прахладе Махараджи, его ум получал огромное благо. When we worship Lord Nrsingadev, Gorgovinda Maharaj, His Holiness Gorgovinda Maharaj points out, he said that particularly on this day of Nrsinga Chaturdasi, that we offer first to Prahlad Maharaj, because Prahlad Maharaj is the greatest devotee. Когда мы поклоняемся Господу Нарисимхадеве, особенно в этот благоприятный день Нарисимха Четурдыши, как его святейшество Горгавинда с вами Махарадж говорит, в этот день Нарисимха Четурдыши прежде всего нужно возносить молитвы Господу, возносить молитвы Прахлад Махараджа, потому что он является величайшим преданным. So it's stated, Araadanam Sarvesham Vishnor Araadanam Param, that of all kinds of worship, the worship of Vishnu is the best. Как говорится в этом стихе, из всех видов поклонений, поклонение Господу Вишну величайшее самое. But then it says, Tasmat Tarataram Devi Tadiyanam Samacharam, that even better than the worship of Vishnu is the worship of those things in relationship to Vishnu. Но затем в следующей строчке говорится о том, но даже этому поклонению, этому поклонению при... Но то, что превосходит поклонение Вишну, это поклоняться тому, что связано с Господом Вишну. So, even greater than the worship of Lord Nrsingadev is the worship of Prahlad Maharaj. Поэтому поклонение Прахладе Махараджи превосходит поклонению Господу Нрсимхадеве. So, how did Prahlad Maharaj become such an exalted devotee? Как Прахлад Махарадж стал таким возвышенным преданным? One reason is, of course, while he was within the womb of the wife of Hiranyakashipu, wife of Hiranyakashipu called what's her name? Kayadu. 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 Thank you, Prabhu. Kayadu. Yes. Одна из причин, по которой Прахлад Махарадж стал возвышенным преданным, это будучи в утробе матери, супруги Хираньякашипу, Каяду, спасибо Прабху. So, at the time when his wife was pregnant, Hiranyakashipu had gone to do austerities, and Каяду had been taken by Narada Muni to his ashram, and he was speaking regularly Krishna consciousness. В момент, когда Каяду вынашивала Прахлада, Хираньякашипу не было дома, он отправился совершать суровые аскезы, и Нарада Муни забрал Каяду к себе в ашрам и делился с ней сознанием Кришны, рассказывал разные повествования. So at that time the child was in the womb, Prahlad was still in the womb, but he could hear, and he remembered hearing the spiritual sound vibration. He took advantage. Ребенок Прахлад Махарадж, находясь даже в утробе, в лоне матери, слышал и
помнил о том, что он услышал от Нарады Муни. It's also described in some Purana that in previous birth there was one Brahmana, Vasudev, who had five sons, and the youngest of the sons was a very fallen person. Также в некоторых Пуранах описывается повествование, как как-то был один Брахман, Васудев, и у него было пятеро сыновей, и младший из сыновей был очень падшим. And that youngest son, somehow he had a girlfriend, and he had an argument with the girlfriend, and the two of them were arguing the whole night, and they were staying in a place which was actually a temple. И там рассказывается, как этот падший сын, у него завязался спор со своей подружкой, и они так проспорили, проругались всю ночь. И в эту ночь так получилось, что место, в котором они ругались, это был храм. So because they were arguing and it was very passionate affair, the two of them were fasting. They didn't take any food. They remained the whole night fasting. И поскольку они были заняты вот этим спором, ругались так страстно, яростно, то они пропастились ни крошки во рту всю ночь. That particular night was the night of the appearance day of Lord Nrisimhadev. И эта ночь оказалась днем, ночью явления Господа Нрисимхадева. So that boy, the young man who was the youngest son of the Brahmana, who was a debauchee, he took birth as Prahlad Maharaj. И вот этот молодой юноша, дебошир, родился как Прохлад Махарадж в следующей жизни. So, this is the way in which the laws of material nature work. Lord Nrisimhadev is a kalpa avatar. He appears in every kalpa. Таким образом работают законы материальной природы. Господь Нрисимхадев — это калпа аватара, то есть он является каждый в каждую калпу. So there have been many incarnations, many forms. Lord Nrisimhadev has appeared many times. То есть Господь Нрисимхадев являлся уже множество раз. And we also know in Chaitanya Charitamrita is described how Lord Nrisimhadev appeared to the Chankasi. И также Chaitanya Charitamrita описывает то, как Господь Нрисимхадев явился перед Чанкази. The Chankasi had come and stopped the Sankirtan and broke the Madanga drum. And Lord Nrisimhadev came in the sleep, in the night, appeared to Chankasi and warned him, don't do this again. Чанкази причинял множество беспокойств Санкиртане, как-то он явился и даже разбил на Санкиртане мридангу, и затем ночью ему явился Господь Нрисимхадев и предупредил его, чтобы тот больше такое не творил. He sat on his chest. And he warned him, you ever do that again, you ever break my Madanga, which is used for chanting my holy names, then I will certainly rip you to shreds. And to show that he meant it, he dragged his nails across his chest. Он сел, он явился Чанкази, сел на его грудь во сне и сказал, если ты еще попробуешь подобное сделать, если ты попробуешь еще раз разбить мою мридангу, которая используется для воспевания моих святых имен, я разорву тебя на кусочки. И в знак подтверждения своего явления он прорисовал своими когтями и провел ему по груди. And the Chankasi then opened his shirt and showed the scratches on his chest to Lord Chaitanya Mahaprabhu. И затем Чанкази открыл свою рубашку, поднял рубашку и показал следы этих когтей Господу Чайтани. And we can understand by the mercy of Lord Nrisimhadev, this is why Sankirtan movement is allowed to go on even today in Mayapur. И нам понятно, что именно по милости Господа Нрисимхадева Санкиртана продолжается по сей день. Okay, maybe we'll stop here. Ask if there's any question. Что ж,
Может быть, мы здесь остановимся? Возможно, есть вопросы? Спасибо, дорогой Махарадж. Thank you, dear Maharaj. Сейчас мы сделаем небольшое короткое объявление, и потом вот уже есть вопросы. A quick announcement before we proceed to our questions. Харе Кришна, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. Те, кто смотрит нас на YouTube, вы можете перейти по ссылке в описании. Это ссылка на наш сайт. Там доступна служба поддержки онлайн. Вы можете задавать свои вопросы к эфиру. Мы постараемся выделить время, чтобы все их зачитать. Hare Krishna, dear devotees, please accept my obeisances on YouTube. Those who are watching us on YouTube, please find, follow the link if you want to ask any question or send your commentary. Follow the link and send your question through our website. Преданные в Zoom, пожалуйста, нажимайте кнопку «Поднять руку». Мы включим вам микрофон, дадим возможность озвучить свой вопрос в прямом эфире. Those who are watching us on Zoom, please raise your hands and you will be able to ask your questions online. Также, дорогие преданные, если вам понравилась лекция, если вы хотите, чтобы то ценное, с чем сегодня милостиво поделился Махарадж с нами, проникло, укрепилось в вашем сердце, пожалуйста, не стесняйтесь передавать пожертвования для Махараджа. Also, those who enjoy our lecture and who would like to share their gratitude towards our dear Maharaj, who has generously been sharing his mercy, his grace with us, please do not hesitate to send your donations. На главной странице нашего сайта asiavairagi.info есть реквизиты, которыми можно воспользоваться для перевода. You can find the details, the bank details on our main page, asiavairagi.info. Не забудьте написать нам, для кого именно вы делаете перевод, чтобы мы отправили его по назначению. Don't forget to put the name of the lecturer that you would like to your donation to be forwarded to. Если вам нужна помощь или у вас возникли вопросы, служба поддержки теперь доступна прямо с главной страницы этого сайта. Пожалуйста, пишите нам, наша команда всегда рада вам послужить. Харе Кришна. There is a helpline available on the website. Please feel free to use it. Раджамани Прабху, пожалуйста. Харе Кришна, примите мои поклоны, пожалуйста. Харе Кришна, please accept my obeisances. У меня такой вопрос. Мы знаем, что Господь Нарасимхадев защищает изнутри и извне каждого преданного. My question is, we are aware that Lord Nrisimhadev protects his devotees both from within and from outside. Изнутри он защищает от анат, от материальных желаний. Извне он защищает нас каким-то особым образом. Могли бы вы поделиться, как Господь Нрисимхадев защищал вас извне? From within, Lord Nrisimhadev protects us from our anarthas, from material desires, and from outside, he protects us in different ways. Could you please share your experience, how Lord Nrisimhadev protects you from outside? Okay, so Lord Nrisimhadev protects us from outside. In the form of the deity, he's there, here in Mayapur. We go to the and see Lord Nrisimhadev in his deity form. He's there. Да, Господь Нрисимхадев защищает нас извне в форме божества. Здесь в Майпуре он представлен как божество, и мы отправляемся к нему, мы видим его. So many devotees all come to Lord Nrisimhadev. And they will offer their, ask their prayers. They may ask prayers for protection, or they have some desire, something they want to do, something wish they would like to fulfill. They approach the deity. They come to Lord Nrisimhadev. Множество преданных здесь подходит к Господу Нрисимхадеву, обращаясь к нему со своими молитвами, прося у него что-то, обращаясь к нему со своими желаниями. Они обращаются именно к Божеству. So here in Mayapur, Lord Nrisimhadev is personally present and through his deity form. То есть здесь в Майпуре Господь Нрисимхадев лично присутствует через божество. And when we're not so fortunate to be in Mayapur, then
we will see Lord Nrisimhadev externally by just seeing his photograph and by chanting his holy name. Если мы не настолько удачливы, чтобы побывать в Майяпуре, то мы имеем контакт личный с Господом Нрисимхадевом через его изображение, через фотографию. The name of Lord Nrisimhadev is not different from Lord Nrisimhadev, just as the name of Krishna is not different from Krishna. И через воспевание имен Господа Нрисимхадева. Имена Господа Нрисимхадева не отличны от него от самого, так же, как имена Кришны не отличны от Кришны самого. So when we're in danger, we always call to Lord Nrisimhadev. We begin to chant, Namaste Narasimhaya. Поэтому, когда мы находимся в какой-то опасности, то мы всегда помним, мы всегда взываем Namaste Narasimhaya. And by taking shelter of Lord Nrisimhadev, internally, then externally, our situation is always adjusted. Lord Nrisimhadev comes and manifests, he takes care of his devotee. Приняв внутреннее прибежище у лотосных стоп Господа Нрисимхадева, мы получаем и доступ к внешней защите Господом Нрисимхадевом. Он является, он нас защищает, он проявляет заботу. So feeling the presence of Lord Nrisimhadev, you know, of course we're not like Prahlad Maharaj, that you can see Lord Nrisimhadev, you can see the Lord everywhere, but this is the principle we have to follow, we have to understand that that is the fact, the Lord is everywhere. И поэтому мы ощущаем присутствие Господа Нрисимхадева таким образом. Конечно, мы не подобны Прахлад Махараджи, который видел Господа везде, но нам необходимо понимать принцип, исследовать этому принципу. Lord Nrisimhadev is Lord Vishnu, and Lord Vishnu is also Paramatma, the Super Soul in the heart. And not only Super Soul in the heart, but he's within every atom. So devotee can also feel the presence of Lord Nrisimhadev within every atom. Господь Нрисимхадев – это сам Господь Вишну. Господь Вишну – это сама Параматма, сверхдуша в сердце каждого. И кроме того, это не просто Параматма в сердце каждого, в каждом атоме. Поэтому преданный – это тот, кто видит присутствие Господа Нрисимхадева в каждом атоме. So many devotees, they like to take shelter of Lord Nrisimhadev. There was a great commentator, the first commentator on Srimad Bhagavatam was Sridhar Swami, long, long ago. Sridhar Swami was a great devotee of Lord Nrisimhadev. Очень многие преданные принимают прибежище у стоп Господа Нрисимхадева, в том числе и первый комментатор Шримад Бхагаватам, Шридхар Свами, который прокомментировал Шримад Бхагаватам очень-очень давно. Он являлся преданным и принял прибежище у Господа Нрисимхадева. And in the modern time, we had in ISKCON, there was also Sridhar Swami, the disciple of Srila Prabhupada, and he was till the end of his life, he left the body some years ago, but up to the end of his life, he was also worshipping Lord Nrisimhadev. В современные дни Шридхар Свами, это ученик также Шивы Прабхупады, вплоть до конца своей жизни, он ушел несколько лет назад, вплоть до конца своей жизни он поклонялся Господу Нрисимхадеве. And we saw how Lord Nrisimhadev took care of him and protected him, brought him back to Mayapur. Although he was traveling a lot, extensively around the world, he came back to Mayapur for his final days and he left his body nicely, very successfully here in Mayapur. И мы видели примеры того, как Господь Нрисимхадев лично заботился о Шридхаре Свами. Он последние дни свои провел именно в Майяпуре, несмотря на то, что всю свою жизнь он очень много путешествовал. Но последние дни он провел именно в Майяпуре и покинул свое тело очень спокойно, благоприятно. So all of our devotees in the ISKCON society, they are all accustomed to take shelter of Lord Nrisimhadev because Prabhupada got us to sing this Nrisimha Stotra every day.
все преданные в ИСККОН имеют вот эту традицию поклоняться и воспевать имена Господа Нарисимхадева, потому что это наставление Шрилы Прабхупады петь Нарисимхастотру. So Lord Nrisimhadev is very prominent, very popular among all of our devotees in ISKCON. Поэтому Господь Нарисимхадев чрезвычайно популярен среди преданных ИСККОН. But of course we shouldn't take advantage of that to do nonsense. We have to be strict in our sadhana and we have to be faithful followers to get the real mercy of Lord Nrisimhadev. Но нам не нужно злоупотреблять милостью Господа Нрисимхадева. Нам необходимо строго следовать нашей садхане, следовать взятым обязательствам для того, чтобы получить действительно доступ к милости Господа Нрисимхадева. As Krishna says in the Bhagavad Gita, Naham prakasha sarvatma yoga maya samavrita mudoyam napijanati lokamam ajamavyayam. I am never manifest to the foolish and unintelligent. For them I am covered by my eternal creative potency, Yoga Maya. Кришна Бхагавад Гите говорит, я никогда не проявляюсь и не являюсь перед глупцами, неразумными людьми. Для таких людей я вечно скрыт моей внутренней, моей потенцией. So this is also true for Lord Nrisimhadev, that he is. Это также справедливо в отношении Господа Нрисимхадева. We have to be intelligent, we have to be sincere. And take shelter of the Lord. Нам необходимо быть по-настоящему разумными и искренними для того, чтобы обрести это прибежище у Господа. Take shelter of Lord Nrisimhadev, not for any material reason, but for enhancing our own devotion. Принять прибежище у Господа Нрисимхадева не значит принять его по каким-то материальным соображениям, а для того, чтобы увеличить свою преданность Господу. So it's a practice. We have to practice remembering the Lord. We are not on the level of Prahlad that he can naturally remember the Lord. We have to practice remembering the Lord. Поэтому нам необходимо практиковать. Нам необходимо практиковать памятование о Господе. Мы не находимся на уровне Прахлады Махараджи, который естественным образом помнил о нем. Нам необходимо практиковать наше памятование. And the more we bring our mind to remember the more the Lord will reveal himself to us. И чем больше мы будем возвращать свой ум Господу, чем больше мы будем памятовать о нем, тем больше будет Господь проявлять себя, являться перед нами. Шрила Прабхупада taught us to be the servant. We want to give service to the Lord, not to take service from the Lord. Шрила Прабхупада учил нас быть слугами Господа. Это означает давать свое служение Господу, не принимать служение от Господа. It's not that Lord Nrisimhadev is just there for us when we have problems, but the mood must be to give service to Lord Nrisimhadev. Это не означает, что Господь Нрисимхадев существует для того, чтобы разрешать наши проблемы. Настроение должно быть такое, что мы хотим давать ему свое служение. When we have that mood of selfless service, then the Lord reveals himself to his devotees. Когда есть такое умонастроение, что я хочу бескорыстно служить, вот тогда Господь проявляется. Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada used to tell disciples, don't try to see God, but act in such a way that God will come to see you. Бхактисиддханта Сарасвати учил своих учеников тому, что не пытайтесь увидеть Господа, пытайтесь действовать так, чтобы Господь захотел посмотреть на вас. Махарадж, yes? Сколько времени еще мы можем уделить на вопросы и ответы? Махарадж, how much time do we have for questions and answers? Well, I have time, if you have time. И у меня есть время, если у вас есть время. Да, хорошо. Матаджи Юна, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны. Махарадж уже затронул немного эту тему, но хотелось бы, чтобы он еще уточнил.
Вот, будет ли являться материальным желанием, если мы обращаемся к Господу Нарисимхадеву с просьбой о защите, ну, допустим, от опасности? Потому что Прохлад Махараджи вот с такой просьбой к нему ведь не обращался. Спасибо. Hare Krishna, dear Maharaj. Thank you. Please accept my humble obeisances. Thank you for your lecture. You already touched this topic somehow or other, but I would like to clarify. Is this going to be a material desire if I approach Lord Narasimhadev with a request to protect from some danger? Prahlad Maharaj definitely didn't ask this kind of didn't approach Lord Narasimhadev with this kind of desire. Uh-huh. Thank you. So, so long as your request is not coming every day, it has to be a genuine life-threatening situation which should not be arising constantly. But if it's, you know, a very special circumstance, very unusual circumstance, then certainly it's not against the principles of pure devotion to pray to the Lord to help us. Конечно, если такая просьба не озвучивается, не исходит ежедневно, конечно, если возникает какая-то угроза жизни, и ну понятно, что угроза жизни не возникает ежедневно, для этого должны быть какие-то особые обстоятельства, то, конечно, такая просьба, она не противоречит принципам чистого преданного служения. Yeah, we say one, whether akama sarva kamo va moksha kamo daradi tivrena bhakti yogena yajeta purusham param. If we have all material desires, no material desires, or desire liberation, whatever, we should worship the Supreme Lord. В этом стихе говорится о том, что даже если мы обладаем всеми материальными желаниями, или если вообще не обладаем никакими материальными желаниями, или обладаем желанием освобождения, мы все равно должны в любом случае обращаться к Господу. And in Bhakti Rasamrita Sindhu, Rupa Goswami also touches on the fact that there may be some life-threatening situation and we can pray to the Lord to save us in that situation. It's not against pure devotion. И в Бхакти Расамрита Сингху Рупа Госвами также говорит о том, что если возникают какие-то ситуации, угрожающие жизни, то нам необходимо молиться Господу. Это никак не противоречит принципам чистого служения. But if it's happening every day, then that's not pure devotion. Но если такие просьбы возникают ежедневно, то это уже не назовешь чистым преданным служением. But still you can worship the Lord, but it's not very, it's mixed devotion. Ну, вместе с тем, вы можете продолжать поклоняться Господу таким образом, но это не чистое преданное служение, а смешанное. Окей. Давай еще Раматаджи. Кришна, мои поклоны вам. Спасибо, Махарадж, за интересную лекцию, которую вы дали. Спасибо огромное. И у меня вопрос. Вот в начале лекции вы сказали, что поклоняются Ганешу. А во Вриндаване везде у ворот находится Хануман. Хануману поклоняются во Вриндавне, да, везде. Спасибо, thank you so much, dear Maharaj, for an interesting lecture. At the very beginning of your lecture, you've mentioned that, about the worshiping Ganesh. While in Vrindavan, we find out a lot of deities of Hanuman at the gates of temples, etc. So residents of Vrindavan tend to worship Ganesh a lot. Да, вот когда было нашествие мусульман, разрушали храмы во Вриндаване, Хануман защитил два этажа храма. When Muslims attacked Vrindavan and saintly places, Hanuman has managed to protect the two levels, two floors of a temple. А с какой целью поклоняются Ганешу в Индии, индусы? Hare Krishna. What is the purpose of, why do Hindu people worship Ganesh?
Thank you. Mm-hmm. Well, you'll see, even in the Nectar of Devotion, it's mentioned that worship of Ganesh should be there before we begin devotion to the Supreme Lord, that we're supposed to offer some respects to Ganesh. Даже в Нектаре преданности говорится о том, что до того, как мы начнем поклоняться Верховному Господу, до предложения молитв Верховному Господу, нужно предложить свои молитвы Ганеш. It's one of the principles of devotional service. Это один из принципов преданного служения. But Srila Prabhupada didn't encourage it so much because he saw the danger. Но Шрила Прабхупада особо не побуждал преданных совершать подобное поклонение, поскольку он видел опасность за этим. The danger is that people think it's all one. They think Ganesh, Vishnu, Shiva, Chaitanya, all are God, all are one. Опасность состоит в том, что люди, поклоняясь Ганеше, таким образом начнут воспринимать всех как одно. Они будут считать, что Ганеш, Вишну, Кришну, это Чайтанья, это все одно. And ultimately, there's only the oneness of Brahman. И в конце концов все будет сведено к единству, к Брахману. So the actual purpose of worshiping Ganesh is to destroy the obstacles in the path of devotion. Конечная цель поклонения Ганеше – это чтобы он разрушил препятствия, которые стоят на пути преданного служения Господу. And there's a verse in the Brahma Samhita which describes how Ganesh gets the power to destroy the obstacles. И в Брахма Самхите есть стих, описывающий то, как Ганеш обрел могущество разрушать препятствия на пути преданного служения Господу. Япада палаван бинагаякум вадамве пранама самае саканади рачам вигнан виханта малам айшаджагатраяшья Govinda Madhipursham Tamaham Bhajamin. Lord Brahma is offering the prayer. He said, I worship Govinda, the primeval Lord. And he said that Govinda, his lotus feet are held on the tusks of Ganesh to empower Ganesh to destroy the obstacles on the path of devotion. Господь Брахма возносит молитву Господу Кришне, говоря о том, что я поклоняюсь Говинде, изначальному источнику всего сущего. Говинде, чьи лотосные стопы находятся на клыках, на бивнях, Ганеш, и тем самым, находясь там, они дают, уполномачивают Ганешу устранять препятствия на пути преданного служения Господу. However, if you ask the average Hindu, why they worship Ganesh, they would say, oh, he's the God. They would say, oh, yeah, all are the God, all are God. Но если вы спросите среднестатистического хинду, почему он поклоняется Ганеше, он скажет, ну, он же Господь, все боги, поэтому поклоняемся. So that's why in ISKCON we don't encourage this worship so much. Именно поэтому в ИСККОН мы особо не акцентируем на этом поклонении внимания. Because it's easily misunderstood. Потому что оно может легко вести в заблуждение, можно неправильно понять. Now, Sanatana Goswami, he was a great devotee of Lord Shiva. Sanatana Goswami был величайшим преданным Господа Шивы. When we opened the temple in Hyderabad in South India, one of the sannyasis said to Prabhupada, Prabhupada, in this city everyone likes to worship Lord Shiva. Let us put a Shiva Linga here and everybody will come and worship and then they'll come to our temple. В Хайдарабаде, когда мы открывали храм в Южной Индии, один саньяси подошел к Шриле Прабхупаде и сказал, Шрила Прабхупада, здесь, в этом районе, люди очень любят поклоняться Господу Шиве. Давайте установим Шивалингам, и люди будут приходить поклоняться Шивалингаму, а затем заходить в наш храм. But Prabhupada said no. He said, if we do that, they'll think Shiva, Gornitai, Jagannath, Radha Krishna, all are one, all are the same. Шрила Прабхупада сказал, нет,
Потому что если мы это сделаем, то люди будут думать, что Гауранитай, Шива, Джаганат, Харада Кришна — это все едино, все одно. Prabhupada wanted to establish very clearly who is the Supreme Personality of Godhead. Шрила Прабхупада хотел, чтобы четкое было понимание, кто такой Верховная Личность Бога. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. Ратнагар Пачари Прабху, пожалуйста, Руслан Шарифян, это вы? Hare Krishna. Примите мои поклоны, все слова Шрила Прабхупаде. Спасибо большое за лекцию. Hare Krishna, please accept my humble obeisances. It's all glory to Srila Prabhupada. Thank you for a wonderful lecture. Такой вопрос, может быть, я прослушал. Там Махарадж сказал, что Прахлад Махарадж в прошлой жизни был каким-то человеком, который всю ночь не спал из-за того, что и в храме находясь, Нарисимха Чатурдаши, и он получил такую милость, то, что в следующей жизни он родился Прахлад Махарадж. А что, кем родилась и какое благо получила его подруга, которая тоже с ним находилась? Maybe I have missed this point, but Maharaj, you mentioned that Prahlad Maharaj got this benediction to he became such a pure devotee due to the fact that he spent a whole night with his girlfriend in a temple, and that night happened to be Nrisimha Chaturdashi night. And my question is, what happened to his girlfriend? Oh, yeah, she also got a big position. She also got elevated to the spiritual world. I can't remember now exactly. I have to refer again. But it's mentioned there that she also got great benefit. She was elevated to become like a goddess of fortune in the spiritual world. О, она тоже получила продвижение в духовном плане, она возвысилась, ушла куда-то в духовный мир, не помню сейчас, куда именно, но она стала кем-то вроде бы богини удачи. Она получила огромное благо от этого тоже. Of course, we see that Prahlad didn't immediately become, he didn't immediately get his position, but he took birth in the womb of a great personality as the son of Hiranyakashipu and Kayadu. So it was he got the opportunity to hear from Narada Muni. So that was how he really became a great devotee, but through his association with Narada Muni. То есть Прахлад Махарадж, мы видим, он не сразу обрел вот это свое положение, как великого чистого преданного. Он родился, он явился в утробе в лоне Каяду, но именно великим преданным он стал благодаря общению с чистым преданным, с Нарадой Муни. Именно благодаря этому общению он стал чистым преданным. So birth in the family of Hiranyakashipu. Remember, Hiranyakashipu himself is born from the womb of Diti, and the father is Kashyap, and Kashyapa is also a very great soul. Мы помним, что Хираньякашипу, его рождение какое было, он родился от Дити и Кашьяпы, Кашьяпа, который также являлся великой личностью, великой душой. So a connection to Kashyap and Diti, and then coming as the son of Hiranyakashipu, Kayadu, it's a good birth. The very powerful, very important personalities which gave him the opportunity to somehow hear from Narada Muni. И само вот это рождение Прахлады Махараджи, он родился от Хиранякашипу и Каяду, которые также этот союз очень могущественный, который дал возможность общения, соприкосновения с чистым преданным, с Нарадой Муни. А у меня, если можно, в связи с этим вопрос, прошу прощения, немножко технически. In this connection, I have a question, a quick one, a technical one. Мы знаем, что Прахлад Махарадж, чистый преданный и вечный спутник
Господа Нришингадева. Наверняка на Вайкунтхе есть планета, где обитает Господь Нришингадева в своей этой прекрасной форме, Нарасимха и Прахлад Махарадж. We know that Prahlad Maharaj is a pure devotee and the eternal associate of Lord Narasimhadeva. There might be a special planet in Vaikuntha where Lord Narasimhadeva resides with Prahlad Maharaj. И когда мы слышим эти истории из Пуран, которые вы сегодня рассказали о прошлой жизни, как он родился у Васудевы, Брахмана, был пятым сыном и не отличался особым благочестием. Можно ли сказать, что это нисхождение, скажем так, вечного спутника Господа Шингадева Прахлада таким образом на планету, чтобы проявить эти лилы, поскольку Господь Шингадева, как вы сегодня сказали, Калбаватара или Вилаватара, то есть он нисходит часто, и таким образом также Прахлад, вечный спутник, исходит вот таким вот образом, который запечатлен в Пуранах. When we hear a lot of stories from Purana, like you, the story that you've shared today about Vasudeva, the Brahmana who had five sons and the youngest son was fallen, and can we assume that this kind of personalities like Prahlad Maharaj appear for the sake of Leelas? Because Lord Narasimhadeva, as you mentioned, is a Kalpa avatar, is a Leela avatar, and he appears quite frequently. Does it mean that Prahlad Maharaj also appears for the sake of his Leelas? Well, yes, it may do like that. It's also said Prahlad can expand himself as one of the great devotees of the Lord, just as the Lord can expand himself. So also the associates of the Lord, they can also expand themselves. So I was mentioning how he's in Jambudweep and he's offering prayers from Ilavata Vras, but he's also in other places. Да, это возможно. Прахлад Махарадж, будучи чистым преданным Господа Нарасимхадева, спутник Господа Нарасимхадева, обладает потенцией и способностью Господа воплощаться в разных, являться в разных воплощениях. То есть он, как я упомянул, возносит молитвы Господу Нарасимхадеве, будучи в Джамбудвипе, и также из других мест. Lord Chaitanya Mahaprabhu said that Vasudev Datta was like Prahlad Maharaj, because Vasudev Datta was willing to take all the sins of all the people and let them all go back to Godhead, and he would stay here and suffer for them all. Господь Чайтанья говорил о том, что Васудева Датта подобен Прахладе Махараджи, потому что он был готов взять на себя грехи всех людей, чтобы все люди освободились, а он бы остался здесь. So it appears Prahlad Maharaj also comes in Chaitanya Mahaprabhu's pastimes. То есть похоже, что Прахлада Махарадж явился также в лилах Господа Чайтани. Спасибо. Адридхарана Прабху, пожалуйста, вы поднимали руку. Или уже не актуально? Раш, пожалуйста, примите поклоны. Вы упомянули, что чистый преданный не обращается к Господу за молитвами дополнительными, когда, к примеру, он болеет или испытывает какую-то болезнь. Да, он не просит, пожалуйста, спасти меня, понимая, что Кришна и так заботится. Должны ли мы, допустим, что касается болезни родственников или детей, также не просить Господа, а просто делать свои какие-то обязанности или там стараться делать все, что можем, а уповать на Господа, или все-таки просить Его о том, чтобы Он защитил, спас все-таки, что касается именно родственников, а не самого себя? Guru Maharaj, thank you so much for a wonderful lecture. You've mentioned that a pure devotee never approaches God with requests for personal benefits. For example, when he's sick, he understands that God takes care of me anyway, so I'm not going to ask
separately about it. What about the cases when our family members, when our relatives are sick, or our children? May we ask God to protect, to save them, or we should just do whatever we have to do, our duty, and not to ask about it? Yes, interesting question. What to do in these situations? We should understand that certainly Krishna is aware of the situation. Интересный вопрос. Что же делать в такой ситуации? Конечно же, нам необходимо понимать, что Кришна, безусловно, знает о всех обстоятельствах, о тех ситуациях, в которых мы находимся. I think the best way to understand the situation is just like when Srila Prabhupada was sick, we also wanted to pray to Krishna on behalf of Srila Prabhupada. We didn't want Prabhupada to leave us. So Prabhupada gave us a prayer. He said, you can pray to Krishna, my dear Lord Krishna, if you so desire, please save Srila Prabhupada. Поэтому, возможно, нам следует принять тот совет, который дал нам Шрила Прабхупада. Когда Шрила Прабхупада был болен, конечно, мы хотели, чтобы он выздоровел, и мы не хотели определенно, чтобы Шрила Прабхупада покидал нас. И Шрила Прабхупада дал нам молитву, он сказал, молитесь следующим образом, мой дорогой Господь Кришна, если такова будет твоя воля, пожалуйста, спаси Шрилу Прабхупаду. So we have to recognize the desire of Lord Krishna, and that's important thing, that we are petitioning Krishna, oh please save this person, please help this person to recover, to get cured, but we have to understand what is Krishna's desire. Нам необходимо всегда думать о том, что конечным, самым главным является желание Кришны, вот что важно. Поэтому когда мы просим Господа Кришну, пожалуйста, спаси, помоги, исцели и так далее. Нам нужно также задумываться о том, а каково желание Кришны? So that's the ultimate factor. You can also pray like that then for your family members, that Krishna, if you so desire, please save my family, please help them. Это конечный фактор. Желание Кришны. Поэтому в таких случаях мы можем возносить молитву, подобно как мы это делали. Пожалуйста, Кришна, если такова твоя воля, если будет такова твоя воля, спаси, пожалуйста, того или иного человека. No, we say Krishna is omniscient, he knows everything, so he certainly understands our situation. Кришна, он вездесущий, он понимает все. Он понимает все. So we can understand like that, that whatever's happening, we accept it as the arrangement of Lord Krishna. Ему известно все, поэтому все, что происходит, мы должны принимать как план Кришны. And it's all for our purification. It's all to help us to become more God conscious. И все, что происходит, предназначено для нашего очищения, для того, чтобы мы стали более сознающими Бога. And to help us to surrender more. И для того, чтобы помочь нам предаться еще больше. Of course, you don't want to speak like that in front of people who are not so devoted. One has to be quite advanced, quite devoted, in order to think like that. Other people, they won't appreciate. Но не нужно говорить подобных вещей перед теми людьми, которые не очень преданы Господу, не находятся на таком глубоком, высоком уровне преданности Господу. So the other people who are, you know, semi-devotees or half a little bit devotee, they would say, oh, pray to Krishna, pray to your God to help him. So you can say, oh yeah, all right, I'm praying. Just, you know, you have to encourage them. Если преданные не особо полностью преданные, такие полупреданные, они могут к вам обращаться, побуждая вас молиться, обращаться к Господу в таких ситуациях, говоря вам, помолись своему Господу, и вы можете сказать хорошо. То есть не нужно обескураживать их своими молитвами. Махарадж, мы еще можем продолжать?
Maharaj, do we have any more time for our questions? If there are questions, I have time. Да. Виктор, есть у нас вопросы на YouTube? Да, у нас один вопрос. Пожалуйста. Харе Кришна, спасибо за это Нарасимха Катху. Можно уточнить, правильно ли я поняла, что взять под контроль свои чувства – это соблюдение четырех регулирующих принципов? Спасибо, примите мои поклоны. Hare Krishna, thank you for a wonderful Narasimha Katha. Am I right to understand that taking control of my senses means following four regulative principles? Thank you. Oh, absolutely so. If you're going to control your senses, these four principles are essential. Да, абсолютно. Если вы собираетесь намеренно контролировать свои чувства, то четыре принципа следования им – это фундамент. Of course, even within the four principles, there's still room for uncontrolled senses. That one may be, for example, we may eat more than we're supposed to eat. And we may be saying, well, it's all prasadam, but still we shouldn't eat too much. Но даже в рамках этих четырех регулирующих принципов есть огромный простор для бесконтроля, для неконтролируемых чувств, потому что мы можем, например, есть бесконтрольно и говорить, о, ну это же все просад, но тем не менее очень важно контролировать и эти чувства. Ашрила Прабхупада gives the example, he said, there is danger even on the royal road. Шрила Прабхупада приводит пример, говоря о том, что опасность подстерегает человека даже на царской дороге. In India, they had, in Calcutta, for example, they built a royal road where the royalty from the family of Britain were supposed to come and ride down this big road. But even on that big road, which is a very good, smooth road, there's the danger of accidents. В Индии, в Калькутте построили дорогу, королевская дорога, где представители королевской семьи предполагалось, что они будут ездить там. Но несмотря на то, что дорога очень качественная и гладкая, опасность подстерегает даже и там. So even though one is following four principles, one can still be involved in sense gratification. Поэтому даже тот, кто соблюдает четыре регулирующих принципа, может ввергаться в чувственные наслаждения. But it's a good start to controlling the senses. Но это очень хороший старт, это хорошее начало для контроля чувств. Of course, we have to go on from that point that now I'm following four regulative principles. I don't want to eat too much. I don't want to sleep too much. Конечно, когда мы начинаем совершать четыре регулирующих принципа, нам нужно не останавливаться, а расти. Например, сказать себе, я не должен есть слишком много и спать слишком много. We can also become intoxicated. Intoxication means also we're not humble. We become proud. So that's another problem with sense gratification. Кроме того, воздерживание от интоксикации предполагает не просто воздерживаться от алкоголя, от чего-то еще, но также воздерживаться от гордыни. Гордыня тоже обладает таким интоксицирующим воздействием. Это очередная проблема. And then gambling. When we speak about gambling, what we gamble in many ways. We gamble with our time. We waste our time in things which are not Krishna conscious. So that's gambling. И воздерживаться от азартных игр тоже азарт широкое понятие. Мы занимаемся азартными играми всякий раз, когда мы тратим свое время впустую, занимаясь деятельностью, не связанную с сознанием Кришны. So people are going to interpret these four regulative principles in different ways. То есть люди могут интерпретировать четыре регулирующих принципа самым разным образом. Someone will take it in a very basic way, or no gambling means don't go to the casino. Кто-то будет понимать это на очень низком элементарном уровне, предполагая, что азартные игры это означает, что я не хожу в казино. And no intoxication means no drugs. А отсутствие интоксикации означает, что я не буду принимать наркотики.
But we could take it further and say intoxication means give up pride, and gambling means don't waste time. Но есть возможность также более глубоко понять эти принципы. Например, я воздерживаюсь от интоксикации, это значит, я держусь подальше от гордыни, от собственной. Я воздерживаюсь от азартных игр, это значит, я не играю со временем, я не трачу его впустую. So, as devotees, we want to always be meditating on how to engage more in Krishna's service and less in service of my own senses. Поэтому, будучи преданными, нам нужно постоянно пребывать вот в этой медитации. Как мне задействовать себя больше в служении Кришне, а не в служении собственным чувствам? We should eat to maintain the body and soul together. Нам нужно есть для того, чтобы поддерживать душу в теле. And just sleep what is necessary. Don't sleep more. И спать ровно столько, сколько необходимо, не больше. So there's a lot of variables within four regulative principles. То есть есть большой простор даже в рамках этих четырех принципов. Right, Hare Krishna. Спасибо. Спасибо огромное, Махарадж. Если вы не возражаете, я хотел, как мне показалось, очень ценными прозвучавшими сегодня в лекции моментами поделиться. If you don't mind, I would like to share some highlights from today's lecture. Okay. Буквально пару слов, и потом вот еще один вопрос у нас. A couple of commentary, and then we will have one last question. Сегодня Махарадж говорил, как Шрила Прабхупада авторизовал поклонение Господу Шримадеве. Today Maharaj has mentioned how Srila Prabhupada authorized worshipping Lord Narasimhadev. Затем Махарадж сегодня говорил замечательный, рассказывал о замечательном видении Прахлада Махараджа, проиллюстрировав это на примере маленькой истории. And he has mentioned about the vision of Prahlada Maharaja by giving the illustration. То есть видение Махабхагаваты или Уттамадхикари. The vision of Mahabhagavatam or Uttamadhikari. Помните Канака из Южной Индии или Удупи Кришны? Канака, который имел духовного учителя и получил в ряду с другими учениками задание съесть банан там, где никого нет, или... Kanaka from Udupi has got an instruction from his spiritual master together with all other disciples of that spiritual master. He was supposed to eat a banana in a secluded place where nobody could see him. Но он вернулся обратно с бананом, потому что он сказал, такого места нет. Другими словами, он видел везде присутствие Господа. But he failed to follow his guru's instruction because everywhere he goes, he sees the Lord. Спасибо. Замечательная история, замечательный пример. A wonderful illustration, a wonderful story. Thank you for that. Также меня очень сильно задело, затронуло, почему Прахлад Махараджа не рассказал сразу о своем духовном учителе на вопрос своего отца Хирани Кашипу, который спросил, откуда ты вообще всего этого набрался, откуда ты это знаешь? Also, I was very touched and impressed by the fact that Prahlad Maharaj didn't share, didn't disclose his master's, his guru's name right away. Он сказал, что, ну, он это сделал, и вы сказали, вернее, сослались на комментарии ачарьев, чтобы мы не подумали, что только Нарада Муни является Нишкинчана Бхактой, что Нарада Муни является на самом деле духовным учителем Прахлада Махараджа, также он является олицетворяет принцип духовного учителя. Вот. You refer to the commentary of our acharyas by saying that Narada Muni is indeed Nishkinchana, but he is embodiment of the principle of spiritual master.
Да, мы не должны думать, что только единственный народ Армонии является таким вот, кто может даровать нам высшие блага. So therefore we shouldn't think that Narada Muni is the only personality who can share pure devotional service. Но мы должны найти прибежище у представителя Narada Muni. We need to find shelter, the lotus feet of a representative of Narada Muni. Также еще один момент. Прохлад Махарадж не молил Господа явиться перед ним, то есть Прохлад Махарадж не молил Господа Нишингадева, чтобы он явился, а Господь Нишингадев сам явился, чтобы подтвердить слова своего чистого преданного Прохлада Махараджа, который сказал, что Господь повсюду, и в том числе и в колонии. It was very important for me to hear that Prahlad Maharaj wasn't praying, wasn't asking, begging Lord Nrisimhadev to appear, but rather Lord Nrisimhadev himself appeared in order to confirm the words of his pure devotee who said that Lord is everywhere, even in that column. Последнее, вы сказали, что Гор Говинда Махарадж просил всех сегодня, именно сегодня, Дышинга Чатурдыши молить или обратить свои молитвы Прохлад Махараджа именно ему, потому что поклонение или молитва, обращение к чистым преданным Господа гораздо сильнее и могущественнее, нежели поклонение непосредственно самому Господу. Also, you mentioned that the Gaur Govinda Maharaj has instructed and encouraged us to pray and to worship Prahlad Maharaj as a pure devotee of Lord Nrisimhadev, and this prayer and this worshiping is going to be much stronger, more powerful than worshiping the Lord himself. Hare Krishna, спасибо большое. И последний вопрос на сегодня. And our very last question for today. Кришна, спасибо большое за Кришна Катху. Я хотела спросить, вы сказали, что Шрила Прабхупада всегда интересовался, чтобы было как можно больше преданных. И в то же время читала в лекции Прабхупады, что он говорит, вот если вы попробуете на улице найти доктора наук и так далее, то есть какого-то очень образованного человека, то у вас это не получится. А необразованных людей очень много. И он говорит, что для нас важно не количество, для нас важно качество людей, которые привлекаются. И хочется понять в своей проповеди, на что делать упор и насколько уместно идти на компромиссы, когда мы проповедуем для того, чтобы привлечь людей. Thank you for a wonderful Krishna Kathade, Maharaj. I would like to clarify. You've mentioned that Srila Prabhupada was interested how many people, how many new devotees were involved into the movement and attracted. Recently, I was listening to the lecture of Srila Prabhupada where he was saying that if you go outside and try to find doctor of science, doctor of philosophy, and any educated person, it will be challenging, it will be hard to do. Therefore, it's quality which is essential, not the quantity. And my question is, what should we focus on in while preaching? Should we compromise? Should we do any compromise while trying to attract more people? Is the question clear? Yes, I think so. Да, вопрос понятен. Yes, it's certainly a challenge when we go out for preaching to pick the right field and to approach the right people. But generally, the mood should be, we want to distribute Krishna consciousness everywhere. Конечно же, это определенная сложность и вызов, когда мы проповедуем. Вызов состоит в том, кого выбрать, где то правильное поле деятельности. Но настроение наше в целом должно быть такое, что мы хотим распространить сознание Кришны везде. As you have mentioned, it can be very difficult to approach the
upper intellectual class of people. Да, как вы упомянули, очень сложно подобраться к высокоинтеллектуальным людям. They have a lot of pride, a lot of ego, so it's difficult to present Krishna consciousness to them. Им сложно представить, для них сложно представить сознание Кришны, потому что они полны гордости, им у них большое эго. But still, wherever we get the opportunity, we try. If we meet such people, then certainly we can speak. Но тем не менее, не нужно отказываться от таких возможностей. Если возможность появляется, нужно пытаться поговорить с ними. Just like when it comes to distributing prasadam. Who do we give prasadam to? We don't. Например, когда мы распространяем прасад, кому мы распространяем его? Prabhupada certainly did not want the devotees simply to go to the poor people and give prasadam to the poor people. Однозначно, что Шрила Прабхупада не хотел, чтобы мы шли и распространяли прасад исключительно среди бедного населения. Of course, there's a lot of poor people here in India. If you wanted to, you can do that. You can go in the slum area and you can give prasadam to the very poor people. Определенно, что здесь в Индии очень много бедного населения, и при желании можно пойти распространять прасад где-то в трущобах. But Srila Prabhupada said the rich also need prasadam. They also need Krishna's mercy. Но Шрила Прабхупада нам говорил о том, что богатые люди тоже нуждаются в прасаде, они тоже нуждаются в сознании Кришны. So when it comes to preaching, it's a similar method. We have to think everybody needs Krishna's message, needs to hear about Krishna. Everyone's in need of this knowledge. Поэтому, когда мы проповедуем, важно помнить о том, об этом методе, о главном методе проповеди и настроении, что все нуждаются в сознании Кришны, все нуждаются в этом знании. But we have to find the people who are willing to hear, and who will ask questions. Но нам необходимо найти тех людей, которые захотят, проявят желание слушать об этом знании, которые будут задавать вопросы. If people are just foolish and unintelligent with no education, then it's difficult for them to understand Krishna consciousness also. Люди, которые глупые, которые неразумные, необразованные и так далее, им будет сложно воспринять сознание Кришны. We have to find some way to engage everyone in Krishna's service. Но нам необходимо найти способы вовлечь в сознание Кришны всех. Now some people can be very good devotees, and they're simply good, and their main service will be simply working for Krishna. Некоторые преданные, прекрасные преданные, и их единственное служение – это работать ради Кришны. They may not like to hear so much philosophy, but they like to serve Krishna, and they like to serve the devotees. Возможно, они не очень любят слушать философию сознания Кришны, но они любят служить Кришне, они любят служить преданным. So Krishna consciousness is to give an opportunity to everyone. Поэтому суть сознания Кришны – это дать возможность каждому. We don't know who will accept. Никогда не знаешь, кто примет сознание Кришны. We go everywhere and try to introduce Krishna consciousness. Но мы отправляемся везде, где можем, и распространяем сознание Кришны везде, где можем. Sometimes Krishna will send somebody who's very educated, and sometimes not. Иногда Кришна нам пошлет очень образованного человека, а иногда не очень. In the beginning of our movement, in Prabhupada's time, there were only a few people with PhDs. Now there are many, many PhDs in our movement. В ранние годы, когда еще Шрила Прабхупада был с нами, в нашем движении было всего-то несколько докторов философии, а сейчас с этой степени, с докторской степени, очень много преданных. In Prabhupada's time, those few PhDs were doing a lot. They were preaching a lot to scientists. Nowadays, we don't see so much, but although there's so many PhDs here, we don't find that they're preaching so much.
Во времена Прабхупады эти несколько человек с докторской степенью разворачивали огромную проповедь, они очень много общались и проповедовали научным кругам, тогда как сейчас, несмотря на огромное количество людей, преданных с докторской степенью, проповедь в этом направлении не такая уж сильная. So it's not just bringing people into Krishna consciousness, but it's also getting them engaged in Krishna's service. Поэтому главное не просто привести людей в сознание Кришны, а вовлечь их в служение Кришне. We may have a very big congregation of people, but the congregation may not do much service. У нас может быть огромное в количественном отношении община преданных, но она может не особо быть активной. They may just only come for the feast, take prasadam, and then they go. Может быть, они приходят исключительно, когда их приглашают на пир, приходят и уходят. So we want to engage people as much as possible in the service of Krishna. Поэтому главное для нас это вовлечь максимально людей в служение Кришне. We have to recognize every individual's capability. What are they able to do? Нам необходимо видеть, признавать способности каждого человека, что они могут предложить для Кришны. So one devotee used to say that Srila Prabhupada built a house in which the whole world can live. Один преданный сказал, Шрила Прабхупада умудрился построить дом, в котором может уместиться весь мир. And we can understand with the present situation and the present catastrophic mess which the world economy is in at the moment, that gradually more and more people will come to Krishna consciousness and they will need to be engaged. И мы в текущей ситуации должны понимать, что в этой катастрофической ситуации экономической разрухи и беспорядков больше и больше людей захотят присоединиться к движению сознания Кришны. И что нам необходимо сделать? Нам необходимо вовлекать их в служение. I can remember Srila Prabhupada telling us that this modern civilization cannot continue. It is doomed to failure. Я помню лично, как Шрила Прабхупада говорил нам, что современная цивилизация не может продолжаться развиваться вот такими, так как она развивается сейчас. Ей предречено упадок, предречено. You know, the economics theory that they will increase production more and more and go on expanding more and more. It's just impossible. Согласно экономической теории, необходимо расширять производство. Производство должно расти и шириться, но практически это невозможно. So the world needs to return to a more natural lifestyle. And Krishna consciousness can offer that. Миру необходимо вернуться к более естественному образу жизни, и сознание Кришны предоставляет для этого огромные возможности. We have to be prepared to engage everyone in Krishna consciousness. Нам необходимо быть подготовленными к тому, чтобы мы сумели вовлечь всех в служение Кришне. Nobody's barred, nobody's Well, Prabhupada did say, Krishna consciousness is not for lazy or crazy people. Шрила Прабхупада говорил, что сознание Кришны не предназначено для двух категорий, для ленивых и сумасшедших. So if they're lazy or crazy, we don't need them. But others, you're welcome. Если кто-то ленив и сумасшедший, мы не нуждаемся в таких, но все остальные, добро пожаловать. We preach to everyone. Мы проповедуем всем и каждому. Харе Кришна. Харе Кришна. Спасибо, Махарадж. Вы продолжаете преподавать, вернее, бхакти-шастры субботу и воскресенье? Do you still teach bhakti-шастры on Saturdays and Sundays? Yeah, I have another couple of weeks to finish the class, to finish the course. Да, у меня еще пару недель, где это будет продолжаться курс. То есть после этого, через пару недель, мы можем вас приглашать на воскресный Шримад-Бхагаватам? Does it mean that after those couple of weeks, we can invite you for our Sunday Shrimad-Bhagavatam classes? Yeah, sure, after a couple of weeks.
Да, через пару недель, конечно. Спасибо. Огромное спасибо еще раз за замечательную катху в этот замечательный день, праздник Дашинга Чатур Даши. Thank you a lot, dear Maharaj, for this wonderful katha on this auspicious day of Narasimhadev. Thank you. Shrimad Bhagavatam ki jai. Shri Narasimhadev Bhagavan Avirbhava Mahamahotsava ki jai. Bhaktaraj Prahlad Maharaj ki jai. Его святейшество Бхакти Вигна Винаша Нарасингха Махараджа ки джай, Шрила Прабхупада ки джай, Гуру Премананде Хари Бол.